это загадка. Вы что, загадки знаете? Да, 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 очень много загадок знаете, да, Веснушка? Да. Вот, конечно, мы просто вот все загадки знаем. Вот я, значит, помню, как-то загадали... Ой, знаешь что, милая моя, так я тебе и поверила. Ребята, запомните, больше меня, бабы-яги, никто загадок обо всем белом свете не знает, да. А я вспомнила, зимой и летом одним цветом. Ребят, ну это ж просто, чего зимой и летом одним цветом-то? А? Чего? О, ну конечно, иголка. Ой, эту загадку даже дети малые знают. А вот еще, не лает, не кусает, а в дом не пускает. Ребят! Ну, конечно, замок. Ой, ну давайте уже придумать еще вот заковыристое. Вот. Богатырь стоит богат, угощает всех ребят. Кого орешком, кого сыроежкой, кого малинкой, кого хворостинкой. Вырос до небес у избушки. Чего? Ой, ну не смешите вы меня! Красавица сижу одна, ах, не оценил меня народ. Жду, чтоб кто-то прискакал и загадку загадал. Тайны и загадки обожаю я, их разгадывать готова целый день я. А без тайны очень скучно не жить я. И сама я как загадка, без загадок жить не сладко. И жуть, не с кем по душам поговорить. Ой, меня держат за дубом, не жнут, и образованный удивить. Без загадок жизни нет, я на все наебу. Тайны и загадки обожаю я, их разгадывать готова целый день. А без тайны очень скучно не жить я. Сама я как загадка, без загадок жить не сладко. Слышу! Ну, предатели!
это ты, бабуся и гуся. Из меня малыша сделала. Илюша, Илюшенька, не плачь, фу, не серчай. Бабушка же хорошая. Ты помнишь, каким тебя вкусненьким супчиком, бабушка? Супчиком, говоришь? А еще рассорила тебя с Добрыней Никитичем и Алешей Поповичем. Ах, так это ты все старое учудила. Ну, держись, детка. От меня не уйдет.